Привет. Думаю, в комментариях мне дадут по шапке за это видео, но все же эти мысли давно сидят у меня внутри. Я хочу поболтать с вами на эту тему. Можете заваривать чаек, садиться кушать, рисовать, играть в Геншин и закинуться пустырником. Также, прежде чем я начну болтать, можете подписаться на мою тележку. Там я выкладываю разные картинки, фанарты по Геншину в том числе. И я вот только-только открыла свой Бусти, так что если хотите поддержать меня, то подписка стоит всего 100 рублей. Там будут дополнительные картиночки, скетчи, спидпейнты и зарисовки моих персонажей. Мне будет очень приятна ваша поддержка, потому что со своих соцсетей я ничего не получаю, кроме заказов. Все ссылочки будут в описании. И я сразу обозначу, что я люблю как женских, так и мужских персонажей одинаково. Я люблю ту же Цзэбай, но не люблю Куламбину. Я люблю Ньювилета, но не люблю Лоэна. Я люблю Навию, но не люблю Мувуику. Я люблю Варку, но не люблю Флинса. Я могу так долго продолжать, понимаете? Мое отношение к персонажам строится сугубо на моем личном отношении к характеру и истории конкретного персонажа. Я никогда не любила персонажа чисто по половой принадлежности. Даже если мне понравился мужчина, из-за того, что он просто красивый мужчина, то он мог выйти, я посмотрю на его характер, и он мне разонравится. Так было, кстати, с Флинсом. Я не знаю почему, просто меня ничем не зацепил. Хотя галантный мужчина мне по душе. Я говорю это в начале видео, чтобы сразу обозначить свою позицию в этом вопросе, потому что нет, ребят, если вам не нравится конкретный женский персонаж, то ты не становишься мизогиничкой. Если тебе не нравится конкретный мужской персонаж, то ты не становишься мизандричкой. Вы становитесь мизогином или мизандрином, когда на претензии к вашему любимому персонажу начинаете обсирать других персов просто из-за того, что у них другой пол. И именно это я начала часто замечать, сидя в ТикТоке, когда на негативное мнение о персонаже или дизайне начинают его защищать, не оспаривая факты, что привел человек, а унижая персонажа другого пола, который тут, вообще ни при чем. Я в фандоме с 22 года, и, если честно, я первый раз вижу, чтобы Геншин делился на настолько противоположные лагеря. Даже тогда, я помню, все радовались выходу любых персов. Да, хейт был, ту же, какой мы можем вспомнить, но его не было так много. Не было по половому признаку и по такой фигне, если честно. Да, и хейт будет всегда, ребят. Это буквально огромный фандом. Мы буквально разные люди с разными вкусами и предпочтениями. Кому-то больше нравятся мужские персонажи, кому-то женские, кому-то определенный типаж личности. Мы разные, и никогда ни в каком фандоме никакого персонажа никогда не примут полностью. Потому что он под чей-то вкус, уж точно не подойдет. Тем более, это гача, где огромное количество разнообразных персонажей, они физически не могут всем понравиться. Поэтому претензии в стиле «Геншин самый ноющий фандом» или «Да когда же уже все перестанете ныть», что так любят писать пользователи ТикТока, мне непонятно. Я сейчас говорю про себя. Мне, например, нравятся женщины с определенным типажом. Это девушки открытые, умные, не стесняющиеся себя. Они могут быть даже властными или доминирующими. Вот Цзэбай, Нави, Райден, Нингуан, Бэйдоу, Сяндлин, и другие. Они немножко разные, но что-то схожее в них есть. Понимаете? Но есть типажи, которые мне не нравятся. Это дамы в беде, стеснительные, милые дандеры девочки. Это не мое вообще. И это не значит, что я не люблю всех женщин. Понимаете логику, да? И такая же ситуация у меня с мужчинами. Мне нравятся взрослые, зрелые и умные мужчины, в истории которых присутствует трагизм. Ньювилет, Панталоне, Дотора, Джунли, Кавье, Хальхай, Терталья, наверное, сюда тоже подойдет. Фимбоя не мое, только не отписывайтесь, пожалуйста. Хотя я соврала, Алёша мне понравился внешне, у него уж очень хороша цветовая палитра, его лицо. И да, мне может понравиться персонаж, даже чисто по цветовой палитре. И я его даже могу рисовать, считать крутым по дизайну, но его личность любить я не обязана. Хотя, кто знает, подождем выхода Снежной. А теперь, дорогие мои, разберем, почему же не любить конкретных персонажей, неважно, мужского пола или женского, это норма. Для начала напомню, в офисе Хуеверс сидят не феминистки. Там сидят мужчины, которые делают игру для таких же мужчин. Особенно для китайцев. Это важно запомнить и отложить в голове. И все персонажи — это лишь искусственно созданные образы, которые прописывают живые люди, даже целая команда людей.
Мужские персонажи делаются полностью под вкус женщин. Мне в ТикТоке часто говорили претензии по типу «Вот, ты облизываешь мужло, ах, эти женщину, ты типа мизогинка». Когда я высказывала свое мнение, почему определенный дизайн или действие женского персонажа неуместны. Поясняю, почему это утверждение не работает. Персонаж — это нереальный мужчина. У него нет мужского реального опыта. Он не жил в нашем мире. У него нет даже выбора, какие качества ему иметь. Он полностью прописанный герой под определенный типаж, который будет интересен женщинам. Чаще всего мужчины в Геншине галантные, умные, обходительные, никогда не говорят нам грубости и делают все, чтобы понравиться игроку. Теперь понимаете, почему обвинение в сторону любви только к мужским персонажам не работает? Это нереальные мужчины, у них нет реальных отрицательных черт. Даже если эти отрицательные черты у персонажа присутствуют, то они никогда не направлены в угнетение и оскорбление женского пола, и это сделано специально для дальнейшей продажи. И то же самое работает в сторону женских персонажей. Та же схема. Каждый женский персонаж, да и не только в Геншине, в любой гаче, создан для того, чтобы нравиться мужчинам. Потому что одинокие люди, что не могут найти себе партнера в реальной жизни, это лучшая платежеспособная аудитория. Привет, капитализм. Но самое смешное в этой ситуации – это отстаивать права персонажа, созданного мужчинами для мужчин, обливая помоями реальных женщин, которым она по каким-то личным причинам не нравится. С какой же стороны на самом деле мизогиния? Каждую женщину, как и каждого мужчину, можно разбирать на определенные типажи, что присутствуют в аниме или фильмах, которые нравятся широкой аудитории. А вводить сложных и неоднозначных персонажей невыгодно по деньгам. Привет, Доторе. Просто вопрос в том, какой типаж личности нравится именно тебе. Я уже сказала про то, какие типажи мне преимущественно близки. Но если ты любишь исключительно женщин или исключительно мужчин, это лишь говорит о том, что есть что-то непроработанное именно внутри тебя как человека. Я не психолог, и я не могу точно объяснить, почему так происходит. Но я не думаю, что это плохо и с той, и с другой стороны. Проблема рождается тогда, когда ты не можешь воспринимать критику в сторону конкретной группы персонажей и начинаешь защищаться и оскорблять именно половую принадлежность персонажа. Да, я не психолог, но думаю, ненависть к персонажу исключительно из-за пола ужасна с обеих сторон. Но да, я соглашусь, что чаще всего хейт льется именно на женских персонажей. Мне даже понятно почему, если честно. И ответ тому простой. Нужно очень хорошо продать женского персонажа. Ведь большинство платежеспособной аудитории Геншина — это мужчины. А какой самый легкий и ленивый и доступный способ продать женского персонажа, чтобы не вкладывать больших усилий? Агрессивный маркетинг. И сразу скажу, против фан-сервиса или каких-то открытых частей тела у персонажей в играх я не имею ничего против. Мне даже нравится, когда он уместный и красивый. Да блин, у меня моя Оска тоже достаточно фан-сервисная леди. Это неплохо. Если вам интересно, я как-нибудь сниму видео на эту тему и наглядно покажу различия плохого фан-сервиса и хорошего. Так вот, рассмотрим одни из самых захейченных девушек и обсудим причины такого масштабного негодования аудитории. Так вот, бедная Коломбина. В ее случае есть несколько причин для недовольств фандома. Сразу скажу, по какому типажу была создана Коломбина. Потому что это важно для понимания ситуации. Это довольно популярный типаж в кино и аниме. Рожденная сексуальной вчера. Он описывает физически привлекательную героиню с самосознанием ребенка. Она наивна, прямолинейна и плохо понимает устройство окружающего мира. Таким персонажам нужен ментор, кто-то, кто объяснит правила игры и будет наставлять на каждом шагу. Все потому, что это олицетворение мужской фантазии, а не опытной девушки. Опять же, это китайская гача. Это популярный типаж, что привлекает. Ничего плохого в этом нет. Долго мусолить не будем. Разберем именно то, как нам подали персонажи этого типажа. Так как этому типажу, например, подходит даже русалочка Ариэль. Ариэль мы все любим и уважаем. Во-первых, начнем с того, что разработчики разрушили ожидания игроков. Да, я сейчас буду говорить про то, что фандом ожидал увидеть совсем другого персонажа, чем он оказался на самом деле, и я вас, наверное, удивлю, но в этом виноват сам Хуйверс, а не фанаты. Потому что именно они нам подкинули эти ожидания. Именно они создали тот самый загадочный образ через реплики других персонажей, через трейлер Латса,
Каждая микродеталь нам говорила, она очень загадочная и мистическая личность. А на деле нам вроде бы ничего и не обещали, поводили у носа деталями о ней, а потом сказали, ну вы, сами придумали. Из-за чего-то подобного хейтили Сандроны, ситуации с Андроны — это реальные разрушенные ожидания. Нам буквально показали Плутонию и наряд предвестницы, на который все надеялись и который всем понравился, а потом выбросили это. С Колумбиной же не совсем так. Нам показали ее образ Владса, и диалог их, уж слишком расплывчато. И, понятное дело, весь фандом по этим загадочным подсказкам выстроил определенный образ. Во-вторых, да, тот самый агрессивный маркетинг, про который я уже упомянула. Меня немного смущало, что в сюжетке, в анимациях, в каждом действии эмоции читалась, уж слишком большая привязанность Колумбины к путешественнику. Даже сидя на Луне, она скучала почему-то только по нам, хотя помогал ей чуть ли не весь над край. Если вы мне скажете, она же говорила, что у Фату ей было плохо. Путешественник — первый ее друг. Он исключительный, он ее спаситель, или что там еще говорят. Опять же, сами Хуйверс разрушили эту отговорку, выпустив анимацию, где она преспокойненько веселилась, пила тортик и бросалась подушками со злыми Фатуи, в месте, где ей было так плохо. А было ли ей плохо? И да, почему же всех так триггерит именно привязанность к путешественнику? Потому что путешественник максимально нейтральный персонаж. Очень легко подставить себя на его место. Как вы думаете, почему китайцы так сильно негодуют, когда женщины обращают внимание вместо ГГ на какого-то другого мужчину? Да, именно потому, что вы подумали. Ревность к пикселям. Хоть вспомнить ту же Цезарь из ЗЗЗ и недовольство китайцев, что у нее есть возлюбленный, или что там было. Ладно, Цезарь, мою бедную Алису и царицу из-за того, что, о боже, у них есть дети, и они не хранили свою невинность для вот этого китайского инцела. Вот почему есть недовольство именно в любви к Итеру. Потому что проблема не в Итере как таковом. Проблема в том, что это дешевый прием продажи героини через романтику с самим игроком. Если что, даже Давей об этом напрямую говорил. Геншин создавался как игра для одиноких мужчин-хиканов. Это не секрет. И вернемся к Колумбине. Недовольство большого количества людей не из-за того, что она девушка. Если люди негодуют из-за деталей, что я описала ранее, то виноваты люди, которые прописывали ей характер и историю. Даже привязанность можно прописать грамотно. Вспомним ту же Навию. Мы также узнавали ее трагичную историю, проходили испытания вместе и очень сблизились. Аккуратно и ненавязчиво. Честно говорю, у Колумбины отличная база. Она даже понравилась мне в трейлере «Над края», честно. Проблема же в том, как с этой героиней работают сценаристы и чего они на самом деле хотят. Показать всю глубину личности или свести бедную женскую героиню к облизыванию одного единственного мужика. И это грустно. Грустно, что они выбирают идти по легкому и халтурному пути, когда прописывают персонажа, чтобы ее продать. Да, вспомним ту же Райден. Она была враждебной, строгой, принципиальной, со сложной историей. Она не однобокий хороший персонаж, и как же хорошо она продалась. Тарталья, что всю сюжетку нас газлайтил, что вот он вроде друг милашка, а уже потом и не милашка. Мы такое не можем сказать о других предвестниках. Ладно, Доторо исключение, но он и не игровой. Будто сценаристы боятся показать хоть какие-то негативные черты в сторону ГГ. Знаете, будто в начале своем пути компания не боялась экспериментировать, не боялась делать смелые ходы в сценарии и истории, но когда игра набрала популярность, все приобрело некую стерильность, как в сюжете, так и в истории героев, что имеет смысл как для компании, ведь это безопасный путь развития без рисков. И, кстати, про Колумбину я знаю много ее фанатов, с некоторыми хорошо дружу, и чаще всего они говорят, что просто пытаются игнорировать весь ее агрессивный маркетинг, потому что она им сама по себе очень понравилась. И это то, что я говорила в начале. Просто у людей есть определенный типаж, который им нравится, и если тебе нравится сама личность Колумбины, то тебе уже все равно, какими грязными методами ее пытаются продать. И это хорошо. Если вам что-то нравится, любите это и не слушайте никого. В Колумбине есть много черт, которые могут быть близки людям, и ее есть за что полюбить как персонажа. Итак, еще один пример захейченной женщины, который я хочу обсудить, это Ситлали. О да,
Я думаю, хейт был наравне с Коломбиной, хотя персонажи даже не так сильно продвигали, как ее. Я могу лишь предположить, почему так получилось. Да, Светлали Цундеры. И, кстати, это не такой уж и плохой типаж. Мне много каких женских персонажей из аниме нравится с этим типажом. В отличие, от того же типажа Коломбины, допустим. Вспомнить ту же Фурину. Она тоже цундерка, но я ее обожаю всей душой. Но тут я поняла вот что. У Коломбины яркие проявления типажа были, чисто для фан-сервиса. Если посмотреть на деле, в сюжетке она была как та же Ариэль, про которую я уже упоминала. Да, не от мира сего, но не вела себя вызывающе, была вполне приятной девушкой. Но ситуация Светлали выкручена будто на максимум и была очень странной. Представьте мое лицо, у которой Светлали была любимым женским персонажем Натлана. Мне нравилась ее одежда, ее цундера-характер, как она ворчала на Арарона. Она мне даже чем-то напоминала вот Сакуру из Наруто. Понимаете, я от нее испытывала максимально положительные эмоции. Но потом настал судный день, и ее баннер. И случилось что-то для меня максимально странное и необъяснимое. Ее характер менялся. Как только она замечала нас, ее IQ падало до нуля. В этот день я потеряла свою ворчливую бабульку. Теперь ворчливая бабулька резко превратилась в цундеру-школьницу возрастом в 500 лет. Вы бы видели мои эмоции в момент прохождения сюжета и задания легенд, где от персонажа, которого я полюбила, не осталось ни следа. Она вела себя совершенно по-другому. И, слава богам, у меня люмин и английская озвучка, потому что это хоть как-то немного исправило ситуацию. И да, я ее в итоге выбила, потому что, мне все равно нравится она внешне. Я считаю, это самый привлекательный персонаж Натлана, по моему мнению, конечно же. И, она полезна как персонаж, и я храню просто воспоминания о ней. Но как же я рыдала кровавыми слезами, когда я увидела ее в летнем ивенте, стесняющейся милой пижамки, краснеющей и ревнующей Ксандроны. Я уже думала, что чуть-чуть, и вместо ивента, где мы плаваем под водой и собираем мусор, ей бы дали режущее, и она устроила Яндере-симулятор, где устраняет соперниц. Хотя, справедливости ради, это было бы намного интереснее. Как вы поняли, меня тоже это очень тронуло, в отличие от ситуации с Коломбиной, потому что, к Коломбине, если честно, у меня ровное отношение. Но есть она и есть. Кому-то нравится, кому-то нет. Но вот Светлали мне так понравилось вначале, вы просто не представляете, как это было обидно. Так полюбить персонажа, а потом так расстроиться. Думаю, в этом и есть причина такого хейта. Просто я не одна, что испытала такие эмоции. Но, как вы поняли, я не любитель устраивать хейт. Даже сейчас я говорю лишь свои честные эмоции и думаю о причинах того, почему те или иные персонажи хейту подверглись. Тем более, я знаю, как неприятно, когда твоих любимых персонажей яро ненавидят. Ведь даже у тех персонажей женских и мужских, что я назвала в начале, есть свой фан-сервис. И кому-то он может быть не по вкусу, и я это понимаю. И я осознаю, что у моих любимчиков тоже есть элементы фан-сервиса, что направлены на продажу. Да даже Райден или Дзебай, их тоже очень хорошо продвигали и продавали, используя фан-сервис. И тут мы опять натыкаемся на личное. Дело в том, что именно этот фан-сервис мне нравится. Вам может нравиться другой типаж личности. У людей разный вкус и разные отношения к тому или иному виду продажи персонажа. Так что в конце хочу повторить свою мысль. Если вам нравится какой-то персонаж, это отлично. Не нужно подстраиваться под мнение большинства. Любите, выбивайте, играйте, наслаждайтесь. Он для этого и создан. Можете любить только женских персонажей, только мужских. Вы от этого плохим человеком не становитесь. Это лишь ваши предпочтения. А вы можете высказать свое мнение по поводу темы видео в комментариях. Согласны ли вы со мной или нет? Или, если не хотите об этом говорить, можете просто написать, как у вас прошел день, как у вас дела, какая у вас погода, кличка вашей собаки, кота, не знаю, это очень поможет мне с продвижением этого видеоролика. А также можете подписаться на тележку, там повторяюсь мои рисуночки, и я сама вас много о чем могу спросить, про тему ролика, что-то обсудить, и помогаю советом, если нужно. Спасибо вам за ваш просмотр. Пока!